такой вопрос. Не только в России. Везде существует практика, когда сложные какие-то моменты в истории при политической и экономической нестабильности некоторые спортсмены уходят в организованные криминальные сообщества. Как с вашей точки зрения с этим обстояли дела в Тамбовской области? Нет, такое было, да. Ну, у меня товарищи многие выходили. Ну, просто у них и концовка была у них не очень хорошая. Даже некоторые мои ученики тоже. Он занимался. Он выиграл первенство СССР по юношам. Был третьим по юниорам. Но опять сейчас у него он... И как только, как говорится, сломалась вся система спортивная, вообще в государстве все изменилось, мы стали капиталистической страной. Вот. Куда все пошли спортсмены и куда? В коммерцию. Коммерция не получалась, контролеры на рынок, в охранники. Вот. Надо как-то жить, надо где-то зарабатывать деньги. Вот. Ну и здесь, конечно, много хороших боксеров мы, конечно, не только в нашей Тамбовской области, наверное, во всех регионах много потеряли ребят. Ну это криминальные? Да. Ну кто-то в криминал ушел, кто-то в бизнес, ну кто как, у кого как жизнь сложилась. Да. Выживали как могли. Да, кто как мог. И тут, как говорится, винить, конечно, криминал это плохо, что здесь говорить, это не дело. Ну что поделаешь, ну так вот. Да, дорогие друзья, спорт в конце прошлого века переживал не лучшие времена. Конец прошлого века. Кажется, это было так давно. Это, впрочем, смотря с чем сравнивать. И я к тому, что прогресс не всегда идет поступательно. Иногда образуются непредвиденные и нежелательные остановки. Так же, как и с нашим спортом, ставшим заложником тяжелейших испытаний, свалившихся на страну в прошлом веке. Многие легендарные спортсмены оказались забыты. Материально-техническая база секции стадионов пришла в удручающее состояние. А подрастающее поколение при поиске увлечений чаще всего делало выбор не в пользу спорта. А спорт – это не просто физическая активность, результаты, достижения, соревнования и нагрузки. Это важнейшая составляющая здоровья нации. Не только физического здоровья. И надо ли говорить о том, что здоровье нации было серьезно подорвано? Важный, на мой взгляд, момент как раз то, что общество не живет иллюзиями. Все прекрасно понимают, что надо восстанавливаться. И прежде всего нужно начинать с себя, следить за своим здоровьем, мотивировать своих детей, формировать у них модель здорового образа жизни. В этой связи показательное творчество анонимной аудитории интернета, вполне доступно иллюстрирующее состояние дел с мотивацией к спорту. Интернет-ресурсы, где размещаются такие постеры, кстати, очень популярны среди молодежи. В Тамбове никогда не прекращали работу спортивной секции и спортшколы. Да, переживали трудные времена. Некоторые эти времена не пережили, но возможности для занятий всегда были. Школа бокса, где уже столько лет преподает Николай Васильевич, всегда была открыта для желающих и продолжает успешно работать на настоящий день. Каковы, по вашему мнению, перспективы развития тамбовского спорта, в частности бокса? И какие шаги вы считаете необходимо предпринять для популяризации спорта среди жителей нашего региона? Да, я думаю, сейчас привлечь к спорту, это все идет от семьи. Здесь ничем не заманишь. Только от семьи. Я так думаю. То есть родители все-таки решающее значение имеют, да? Переводят ребенка в спортивный зал и... Ну, я думаю, да. Потом, все начинается, я говорю, воспитание в семье раз. Второе, в школах вы видели, чтобы вы сейчас зашли хоть в одну школу, и, например, в зале, в спортивном зале стояли брусья, конь, там, в лучшем случае 2 баскетбольных щита и волейбольная сетка, правильно? В любой школе. А вот чтобы были хоть какие-то турник, да, турник, брусья, конь, там, ну, хоть гимнастические эти снаряды, чтобы хоть немножко так подкачались мальчишки. Вот. Обычно, а на сегодняшний день в школах складывается так, что учитель физкультуры для того, чтобы, как говорится, прогулять и сочкануть, отдохнуть от уроков. Вот в этом весь урок физкультуры. Вот так все складывается. Евгений Дмитриевич, а какие моменты, по-вашему, являются на данный момент определяющим для успешного развития спорта в Тамбовской области? Ну, сейчас вроде бы в последнее время так складывается, что и руководство государства то больше уделять внимание занятиям физической культуры. В школе, да, в школе, чтобы больше занимались спортом. Ну, а спортом как? Ну, как заниматься, если ни одной пары лыж нет, ни в одной школе почти. Раньше, если вот я живу на набережной, если вот так вышел на балкон, смотришь, целая вереница идет по реке, на лыжах соревнования проводят. Школы, там, войсковые части, там, на лыжах. Все, не ловишь. На деревянных, дешевых. Ну, кто сейчас купит за 1500 пластиковый фишер? Да? Ну, весь ответ.
Мы благодарим героя нашего сюжета за уделенное время и интересную беседу. Общаясь с профессионалом, намного легче окинуть взглядом конкретную проблематику. Николай Васильевич – профессионал своего дела и поистине заслуженный человек, сделавший очень много для популяризации и развития спорта в Тамбове. Наше общение с ним на этом не закончено. Продолжайте задавать ваши вопросы на нашем форуме в соответствующей теме, используя форму обратной связи на сайте, либо позвонив или отправив сообщение на этот номер. Тамбов – небольшой город, но здесь множество людей, о которых можно рассказать, которыми можно гордиться, которых интересно послушать. Кто эти люди, решать вам. Мы ждем ваших писем, сообщений, звонков. Примите участие в обсуждении на нашем форуме. Решите, кто достоин стать героем следующего сюжета. О чем нам важно поговорить в следующий раз. Новое телевидение, новые возможности.